салим алейкум. Валикум салим Валикалекум. Валикалекум. Так, мамина буся. Да. Мамина буся. Это я. Приятно. Ленка, привет. То есть написал, что я маме на бусе. Приятно. Что-то мне спать так хочется. Я ужас. Вроде высыпаюсь. Я ужас. Спасибо, Ленка. что-то я час только в эфире, а, а, мне уже погано. Я уже устал. И... И на комментарии не отвечаю в вот Это таки начал отвечать. И что-то вообще никакой. Не знаю, что он таки в эфир. Спасибо, Аленка. Спасибо, Вадим, привет. Так, где молочная каша? Или ради сверхприбыли молока на себя уже не хватает? что такие. Так, у нас 33 человека на трансляции, никто ничего не пишет, а что про что, что самое напишу, старые ролики еще набирают э, просмотров, нифига себе, помните, это ролик, где я был с Фингалом, сейчас покажу, one, one minute, one minute, выкрики в... Э, Помните момент? этот момент? Какой тут красивый. Чего Аленка нанесла? Кто-то написал, еду правильно сказать. Напишу, кто вам таке набрехал. Де, де ви працюєте я напишу держпрос прожив службі була така і молоко не п'ю не люблю нічого собі лянка новості я чесно говоря тоже не вельми ні хоча молочну кашу я їм в принципі класно просто молоко рідко п'ю до картоплі жарене хіба що іногда йогурт попіваю сметани і кисляка вообще не люблю Сметану можу кинути тільки на голубці. В суп не кидаю, в борщ не кидаю. Сметан. Не знаю, як вони це роблять. Кисляк теж до картоплі тільки і то в рідкості. Не зачисувався назад, бо будеш зовсім лиси. Вже і так лоб на голови. То в мене така голова велика. Молоко-то бяка. Так, гарна робота. Головне колоночка. Весело буде. А мама чай п'є. Да, напишу. Да. Ой. Сейчас будем в эфире спати. Мы живемо в эфире. А мы спим в эфире. Анна, привіт. Так, хтось пише. Ти ще тот работник, походу. Напишу да. Олі All is good. All, all, all is good. Новий купів. Я пишу да. Не знаю, що новий купів, але, але буде да. Чувак, ти якою одною мовою пиши і говори. Хто тебе безграмотно бере на роботу? Сам не знаю. Сам не знаю. Так, надеюсь, чат у нас не загалючий. Так, то есть пишу успехов тебе. Дякую. Так. Удачи. Дякую. Все, ответил на все вопросы. Дальше отвечаем. Типа сопли вытираем. Да. Не знаю, при чем тут это а видео мы ем, типа сопли вытираем. Ну, пускай будет, да. Сметану сыр разный Я сырок тоже люблю. Но сметану не очень. Чьи отрубанные пальцы? А что отрубанные пальцы? Где там те пальцы отрубанные? Сейчас для... Там сосиски и типа, по пальцы, хорош. Так. Сейчас по ну, вещи. Кто? Где? Колы? То есть мне написал дебилы на урочье дебили, он написал кто? Д коли? Батько тебе терпелив, я вже на тобі пошире надавав за твои видео. Кто? Де? Колы? Так, все, на все вопросы поотвечал. Так, дальше. Есть чат Не, все невисней. Тузика більше показывай. Гарного дня. Дякую. Обо. Я А швидка Настя не нападе від молочки і короб... крабових палочок. Вони ж з риби зроблені, там краба і близько не, не валявся. Ні, все буде гуд. Катя, що це ти якась все время зла і обижены? Чого вже сталося опять? что уже не так? Так, глянем, что тут люди пишут. Там и, и рыбы близко немає. Ну, насчет рыбы не знаю. Мне кажется, в крабовых палочках точно хоть капля до рыбы есть. Твой тузик гарный. Дякую. Какие же лапочки. Кумизди здесь... издевается а що каже так пишут смачного дякую так матюкатись не можна я вперше то що ти сказав перше слово в початок відео то ти матюкався та ні Поэтому матюкался, я не матюкался. я ела, а он сидит, ты без него даже не можешь поесть. А это уже интересно. кто <реш> почему мою котичку? видео. Я там не матикался. А еще, ты в виду, что типа без просмотра моих, моих стримов, или Он мол на улазе, что типа не можешь даже поиснуть. Очень приятно. Ревну я просто. Вполне возможно. Я ела в эфир на столе стоял. Ага, я понял. Хорош. Ну что, читаем дальше комментарии. Я уже читаю комментарии, какие были три тижня назад. Я ответил, наконец-то, на ответил все комментарии, какие были вчера. Это было очень долго, муторно и тяжело. Но мы это сделали. Так давайте же будем отвечать на старые комменты. Это тоже важно. Папа, привет. Привет, Надя. Он меня... Да, ко всем. Ясненько. Так. Комментарий. Внимание, читаем. Зачем себя мучаешь? Ни русского, ни украинского языка не знаешь. Так и е. Так, в чьи тузика охранят и биг, уже скоро к ЛМ Хорош. Так, сладкая парочка, сынуля и мамочка. Да. Да. All is good. Так, богатые тоже отдыхают. Сидим в кафешке. Да. А в какой цем кафешке сидел я? Ну, заглядывай. Это, наверное, там на другом этаже в Коростене. В центре. Че нет? Че це вовручек был? А, это сельпо на другом этажу Так, и смачного. Дякую. Всем, кто желает мне смачного, дякую. Так, чат. Так, мать такая делала, вырешивая вопрос одним словом. Молочная магнатка, при бабли, доп-доп, ес-ес. Поняла, мама? ты э, мать такая деловая, решила вопросы одним словом. Молочная магнатка. При бабли. Доп-доп, ес, ес. А ну, это песня я. Скибиди доп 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 ес, ес. Скибиди ди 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 да. Молочная магнатка, мама. <заркнула> Все. <заркнула> ну, типа, очень богатая. Так, позвонил бывший, а кум каже, о, дудуев. Люди, буду перезапускать трансляцию, заходите заре вновь, всех там жду. Жду всех в новой трансляции, хай завидуют молча. Погнали. С кем ты едешь, дуб, дуб, я